Итак, друзья, всем привет! С вами канал Хуторянин выходного дня. У нас уже легкая зима. -1,0 примерно, немножко снега. Хотя в городе этого нету, снега вообще. Но здесь уже, хотя хутор находится в самой южной точке Латвии, тем не менее у нас уже немножко есть снега. На этой неделе к нам уже приходили коровы с дальнего соседского хутора поесть яблок. Но жена говорит, были очень послушными. Она на них крикнула. Какая прелесть! И все ушли. Все стадо. Вождем у них лошадь. Один плюс, хоть яблоки не пропадут. По лесам. И лошадь. И он маленький какой, прималенький теленочек. На прошлых выходных прогревал мотоблок Нева. Долго я его долго им не пользовался. Прогреваю мотоблок Нева. Давно не заводил, больше месяца. Сегодня будет первое зимнее видео, то есть будет новый плейлист на канале «Зима 24-25». И сегодняшнее видео будет первым в плейлисте в этом. Наточу цепь и поеду покатаюсь, может, что где найду в лесу. Поехали!
Ручей еще не функционирует, в болоте мало воды, но уже вот-вот скоро пойдет. Добыча грома еще с осени. Никак не может он ее осилить. Да вот ты собачка. Декабрьские дни самые короткие. Не успеешь оглянуться, как уже подходит вечер. Начинает уже сумерки начинать. Друзья, всем пока, до новых встреч, всем мира, добра, будьте здоровы.